Желаем вам мирного неба, дружбы и согласия, здоровья и счастья. Добро пожаловать! Шум веселья над полями, веселись, бату, ликой! Всем народам дарит радость, славный праздник! Сабантуй ⁇ это ежегодный народный праздник окончания весенних полевых работ у татар и Башкир. Символ Сабантуя ⁇ плуг. По традиции перед началом праздника самый уважаемый человек в деревне Аксакал выходит и три раза ударяет по плугу. И это означало, что праздник начинается. Попросим вас. Ура! бануй в самом разгаре песни пляски национальные угощения конкурсы и спортивные игры для праздничных забав в парке обустроили специальные площадки для соревнований по поднятию гирь для борьбы карабканье по столбу и ходьбы по качающемуся бревну Сабантуй, ну вообще предназначен, как бы посевы закончились и празднует всем поселку. Ну тут так такого посевов никаких нету, поэтому ну просто встреча с знакомыми, отдых с семьей, хорошая погода, как бы все, все хорошо. Так я сам с Башкирии. Там мы, да, каждый год встречались с родственниками, с родней всей. У нас Сабантуй там очень серьезно отмечается. Потому что хороший праздник Сабантуй. Это татарский национальный праздник. Очень хорошо тут. Все татары собрались. Сабантуй празднуется с давних времен по сегодняшний день. Ранее он состоял из чередования обрядов, которые совершались с первого таяния снега до начала сева. Позже некоторые традиции исчезли, а устаревшие обряды были утрачены. Появилась общая форма празднования, и Сабантуй стал праздником окончания посевной, праздником плуга и просто днем народных гуляний. Ксения Иноземцева, Сергей Шемет, Интера Тв.